Доброе утро. 20 мая собираюсь на пробежку со своим прекрасным псом Микки, который сидит и ждет меня. Верно. Микки, пойдем на пробежку? Пойдем на пробежку. Пойдем. Ну вот, собственно, и подходим к началу маршрута. Шли до него быстрым шагом, прогуливая, выгуливая постепенно собачку, который находится вместе со мной, мой верный спутник. И, соответственно, подходим к началу дистанции. Итак, тренировка находится примерно в середине цикла. Вот такое количество километров по вот таким прекрасным местам. Все красиво. Все шикарно. Рядом собачка бежит, за птичками гоняется. Микки! А мы сейчас спрячемся за дерево. Микки! Микки! Вот этот, прилетел, побежали, обгоняй. По дороге упал, завал какой-то тут, видимо, был ураган, обалденный. Теперь это все позади, а спереди вот такое вот лужица, такая озерцо. И приходим к живописному месту, мостик. Здесь у нас растет вот такой вот огромный дуб. Здесь вот мостик, речка, пошли, вправо, речка, влево и тропинка в горку. Один из хороших нагрузочных участков. Прямо перед нами выход в жилую зону лесников. Там чуть левее в лесочке находятся тренажерные снаряды. Но сегодня мы туда не пойдем. И вот, наконец, финишная прямая до перекрестка, от которого 500 метров до финиша. Телефон показывает, что мы пробежали 5300-400 метров. Считаю, тренировка удовлетворительная. Самочувствие отличное. Итак, тренировка закончилась с дистанции 7600 метров. Вот результат пробежки.